Если вы страдаете аллергической бронхиальной астмой, то эти советы для вас. Минимизируйте контакт с пыльцой. Следите за прогнозом пыльцы через приложения или сайты, например, Яндекс.Погода или Palm Club. В дни высокой концентрации ограничьте выходы на улицу, особенно утром и в сухую ветреную погоду. Носите маску в особых ситуациях, когда вы не можете избежать большого количества пыльцы. На улице надевайте солнцезащитные очки, чтобы уменьшить попадание пыльцы в глаза. После возвращения домой примите душ, вымойте волосы, это удалит пыльцу с волос и кожи. Держите окна закрытыми дома и в машине. Используйте кондиционер с HEPA-фильтром. Регулярно проводите влажную уборку, используйте очиститель воздуха. Принимайте базисную терапию бронхиальной астмы и антигистаминные препараты строго по назначению врача.